Вот костер горит, обалденная энергия. Это ни один газ, электроплитка так не сделает. Энергия мощная. Ну, а здесь мы набирать будем снежочек, чистый снежочек, видите? Глубоко, видите, сколько снега вон почти что. Вот саперной лопатой набираем снег чистый. Ну там что-то, если будет осадок, он все равно останется внизу. Мы берем только чистое, сверху возьмем. Вот набираем снежочек. Ага.